Если мечтаете прокатиться на поезде куда-то далеко, на край Европы, рекомендую вам Румынию. Здесь вагоны могут ехать без тепловоза, а грузовички выдают себя за поезда. А когда вы видите величественные мосты, это означает, что мы пересекаем Дунай. Я собираюсь познакомиться с румынами на поезде, пересекая леса, Карпаты до самого Дуная. Поехали! Под стук колес. Яс. Я начну свое путешествие по Румынии с самого края страны на востоке, возле границы с Молдовой. Румыния – это Европа, но полная загадок. Я сяду на поезд в Яссах. Никогда не слышал об этом городе, однако это второй по численности населения город Румынии. Вот тут мой первый румынский поезд. По-моему, это наша старая добрая автоматрисса. Ожила. Хотя сомневаюсь. На таких же автоматрисах красного и кремового цветов я ездил в детстве в лицей. Заглянем. Просто не знаю. Электричка Рон-Альп. Я не ошибся. Автоматриса моего детства, работающая на пенсии в Румынии. Хорошее предзнаменование. Путешествие обещает прекрасные сюрпризы. Добрый день. Ну вот я поехал в Буковину, самый живописный регион Румынии. Но сначала спешу познакомиться с румынами. Я смотрю, вы беседуете с пассажирами. Да, верно. Знакомлюсь с ними. Есть время на знакомство в поезде? Это престижная работа у румын? Да, да. О чем вы говорили? Если это, конечно, не секрет. Он меня слегка смутил. Я не взяла билет с собой. Мой муж его взял. А много народу пытается проехать зайцем на поезде? Нет, на этом маршруте мало. Знаете, я 20 лет работаю контролером. Меня не проведешь. Извините, должен вас покинуть. У меня работа. Вам нравится этот контролер? Да, очень милый человек. Понимаете, у нас с мужем места в другом купе, но там слишком много народу. И мы решили выбрать место другое, более спокойное. На самом деле, наши места не здесь. А контролер позволил нам остаться и не стал брать штраф. Так что он очень милый человек. Мне понравился. Я впервые в Румынии, знаете, для западных европейцев Румыния остается загадочной страной. Что вы могли бы рассказать о вашей стране спонтанно? Мы, румыны, отделяем себя от европейского народа. Мы сохранили наши древние вековые традиции. Многие старались залить Румынию огнем и кровью, а мы оставались щитом Европы. Мы являемся частью романских народов, у нас романский язык, однако в румынском языке намного больше слов латинского происхождения, чем в других романских языках. Поэтому мы считаем себя самым латинским из всех романских народов. Я чувствую, как важно для вас считать себя романским народом. Вы чувствуете себя брошенными романскими странами? Мы являемся членами семьи романских народов. Мы не принадлежим ни к славянским, ни к германским народам. Мы не славяне. Я знаю, что французы считают нас русскими, но мы ими никогда не были и не будем. Один великий француз как-то сказал, что Румыния – это остров в славянском мире. Приехали. Я очень рад, что встретил вас во время своей первой поездки. Отлично. Спасибо. До свидания.
Благодарю. До свидания. Южная Буковина. Уникальное место, пейзаж из невысоких гор, небольших городков и уединенных монастырей. Внешние стены монастырей покрыты фресками и картинами. Их задача – рассказывать Библию всем тем, кто еще 5-6 веков тому назад не умел читать. Румыния в основном православная страна. Религиозность сильно ощущается в этой стране, несмотря на годы подавления ее в эпоху коммунистов. Сегодня воскресенье, и церкви переполнены. И хотя пришлось встать пораньше, так как месса начинается в 7:30, мне хочется увидеть православную церемонию. Мои дорогие братья и сестры, я прошу вас почтить души святых. В церкви религиозный пыл смешивается с простотой. Читается молитва за живых и умерших. Можно зайти? Здравствуйте. Как вы? Ничего, немного устал. Встал сегодня очень рано. Православная служба очень длительная, знаете ли. Православие всегда требует немалых личных усилий. Мы не можем провести службу за полчаса, сидя на стуле. Чтобы проявить свою веру в Бога, надо пострадать немного. Поразительно. Они собираются перекусить рядом с церковью. Хотя неплохо. Пикник на могилах. И все едят возле могил? Люди едят у могил, чтобы почтить умерших. У нас есть выражение: когда ешь, думаешь об умерших. Спасибо. Почтите память ее отца. Вот, держите, это вам. Прошу, почтите моего отца. Понял. Ваш отец умер? Да. Знаете, он умер от старости в 91 год. Прожил прекрасную жизнь. И для нас это отличный повод отметить это. Если я слопаю бутерброд, то этим почту его память? Да, верно. В православии, когда умирает человек, возникает чувство печали, связанное с его уходом. Но затем происходит воскрешение. Смерть — это возрождение. Вот почему у нас один глаз плачет, а другой смеется. Неожиданности еще не закончились. Пикник стал лишь небольшим перекусом. Чуток подкрепившись на могиле, люди отправились на настоящую трапезу.
Что тут происходит? Вы по-прежнему поминаете умершего? Мы здесь как одна семья. Собираемся и едим, словно умерший все еще среди нас. Добрый день. Здравствуйте. Вы устраиваете после службы такие вот небольшие пиршества только по умершим или каждое воскресенье? Нет, не каждое воскресенье. Но это случается довольно часто. У нас есть повариха, которая готовит кушанье и накрывает столы для завтрака. Знаете, священник наш гость. Он хороший священник? Да, прекрасный. А почему? Второго такого просто нет. Мы им гордимся и любим его. Пусть Господь дарует ему долгую жизнь и хорошее здоровье. Вас не поймают на грехе гордыни? Но это не я, это они виноваты. У священника и жителей дружественные, почти нежные отношения. И я решил задержаться в деревне, чтобы навестить его на следующий день. Добрый день. Здравствуйте. Можно зайти? Заходите. Вы поп? Он самый. Это я. Вы? Я представлял себе попа в церкви, но никак не на общественной стройке. Понимаете, Господь учил нас молитве и работе. Одно без другого — это как птица без крыльев. А это дорога к отпущению грехов. То есть можно быть попом и тружеником. Каменщик — это ваша профессия? Можно заниматься тем и тем, быть каменщиком и священником. А вы предпочитаете быть в церкви или строить? Одно без другого не бывает. Во время молитвы вы отрешаетесь от всего, думаете только о своей душе. Однако во время работы вы осознаете, что нельзя довольствоваться одной молитвой. Нельзя жить только молитвами. Нужно еще и работать. Если бы я только молился, люди сочли бы меня балаболом и бездельником. Нужны слова и дела. Понимаете, я строю этот дом для своего сына. Он работает наверху. Делая дом, я учу его этой профессии. То есть поп может работать, иметь жену, детей. Православная религия разрешает священникам жениться и жить с семьей. Лично мне наличие семьи помогает лучше разбираться в житейских проблемах прихожан. Я чувствую себя ближе к ним. Думаете, лучше, когда у священника есть жена, когда он женится? В католицизме это запрещено. Женитьба для православного священника – основа его веры. Когда у тебя есть жена и дети, ты удовлетворен и не будешь искать что-то на стороне. Ладно, оставим эту тему. Посмотрим, чем занят мой сын наверху. Добрый день. Все заняты делом. Мой сын. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы говорите по-французски? Кое-как? Он хороший каменщик? Да, лучший. А кто из вас лучше? Ну, папа, конечно. Я всего лишь ученик. Это хорошая профессия? Многому учит? Да, с тех пор, как начал тут работать, узнал много нового о строительстве домов. Я стараюсь преуспеть в своей профессии. И если получится, то буду обязан этим отцу. А что у вас за профессия? Каменщик? Нет, священник. Я хочу стать священником в той же церкви, что и папа. А в свободное время строить дома. То есть вы хотите в точности пойти по стопам отца, стать священником и каменщиком? Да. Он вами восхищается. Меня радует, что он мной восхищается. Я тоже им восхищаюсь, потому что он быстро учится. Как видите, мы здесь работаем вместе. Все делаем вместе. Отдыхаем, пишем и, конечно же, говорим о Господе.
Я нашел в этой деревне что-то теплое. Нечто из нашего детства. Мне кажется, что я попал в другие времена. А как вы его останавливаете? Вот так? Да, именно так говорю. Бррр. И он меня слушает. А у вас так не делают? Мы в Румынии пашем вот так, по старинке. С плугом и лошадью. Хотите попробовать? Становитесь. Если сверну, разрушу ваши посадки. Потихоньку, потихоньку. Да, вот так. Видите? Уже чему-то научились. Но я сейчас пропашу ваши посадки. Ну вот, проехал по кукурузе. Вот так. Ничего, неплохо вышло. Погубил урожай. Извините. Но почему вы так работаете? По много часов вспахиваете ваше небольшое поле. Разве это рентабельно? Мы выращиваем не так много всего, однако нам хватает. А вы за или против трактора? Да, на тракторе было бы быстрее, однако трактор дорого стоит. А вы не хотите взять кредит, чтобы купить трактор и начать больше выращивать? Это было бы разумно? Нет, я не хочу вешать себе кредит на шею. Берешь, а возвращаешь в 2 раза больше. В итоге всегда будешь должен банку. Мы останемся свободными. А как вы умудряетесь улыбаться все время? Дело в том, что для нас богатство не имеет значения. Плевать мы на него хотели. Нам важно оставаться счастливыми. Знаете, те, у кого много денег, думают только о них. А у нас денег нет, и мы не думаем о них. Румыния меня поражает. Я одновременно в Европе и где-то далеко от нее. Ощущение, словно я дома и на краю света. Я услышал про одну затерявшуюся долину на севере страны, в лесистом районе. Бурдужень, Викова-де-Сус. В этой долине нет шоссе. Единственный способ добраться из одной точки в другую – железная дорога. Посмотрите, я всегда в диком восторге от таких мест. Вокруг ничего. Я в какой-то глуши, в одном из самых уединенных регионов Румынии, который называется Марамуреш, неподалеку границы с Украиной. Небольшая одноколейка, которая ведет неведомо куда. А посмотрите вот на это. Вот уж точно поезд. Не такой, как другие. Неясно, это поезд или... Добрый день. Добрый. Скажите, это поезд или автобус? Пограничная полиция. Полиция? Да, полиция. Ясно. А можно сесть? И куда вы едете? Мы, пограничная полиция, едем на недельное задание. Мы следим за участком границы между Румынией и Украиной. Это изолированная зона в самом конце дороги. Вам не кажется, что вы попадете в другой мир? Можно сказать и так. Когда мы едем на задание, многое остается позади нас. Рождается чувство грусти и меланхолии, но ведь ничего не поделаешь, служба. К тому же мы одна команда. Мы должны относиться друг к другу как братья, иначе ничего хорошего не получится. Я в восторге от вашего средства передвижения. Это полицейский фургон, к которому вы приделали колеса от поезда? Раньше это была машина, которая ездила по асфальту, но мы приспособили ее специально для этой железной дороги. Управление как в фургоне? Да, практически идентично, сам увидишь. Вали! Вали!
Вали! Вали! Остановись! Он пересядет к тебе. Хочет посмотреть, как управлять машиной. Зажигание такое же, как на машине. Пока что ясно. Скорости. Переключаешь скорость. Как на машине, да. Я не понимаю одного. А зачем тут руль? Чтобы тормозить? Приехали в Шулигу. Вы отправляетесь на патрулирование по лесу до самой границы? Да, придется подниматься 3 часа, пока дойдем до границы. А что вы ищете? На что обращаете внимание? Сначала мы осматриваем местность, затем проверяем всех, кто появился в этом регионе. Допустим, контрабандист или еще кто пересечет здесь границу, но тут же миллиард гектаров. Мне кажется, у вас трудное задание. Не так ли? Да, трудно. Но мы рассчитываем на помощь местных жителей в плане информации. Понимаете, наше присутствие в этом районе незаменимо. Мы хорошо знаем долину. Помимо железной дороги и лесных дорог, нет других проходов. Ладно, извините, на сегодня уже достаточно разговоров. Мы и так медленно движемся. Нам нужно идти. Нужно еще много пройти. Извините, я вас задерживаю. Я не должен был идти с вами. Большое спасибо. Я могу спуститься к железной дороге? По этим путям часто ходят поезда? Не волнуйтесь, вы найдете кого-нибудь, кто подвезет вас. Большое спасибо. Извините, что задержал. Можете патрулировать. До свидания. Смелые парни. Три часа в одиночестве, в глубине леса, возле запущенной железной дороги. Я обрадовался, когда кто-то появился. Добрый день! Можно сесть? Садитесь. А что вы делаете в лесу? Мы лесники. Отмечаем деревья, которые можно срубить и продать с аукциона. Сколько уходит на дорогу до работы? 2 часа. А что происходит? Мы сейчас в фургоне, переделанном под поезд, который едет на нейтралке по румынской глуши. Такова жизнь. Что там? Не знаю. Заглохло. А в котором часу наступает ночь и нападают медведи? Обычно в половине 10-го. Ночь или медведи? Сначала ночь, медведи придут позднее. Каковы наши шансы на выживание? Если здоровье позволит, доживем до 100 лет. Лучше помоги мне. Не выходит? Как оцениваете ситуацию? Не понимаю, в чем проблема. Что будем делать, шеф? Думаю, придется толкать. Надеюсь, толчка заведется. Идем. Надо снять с тормоза. Ну вот, завелась. Хорошо толкнули.
Длина этой железнодорожной ветки в долине Вассер 42 километра. Скорость небольшая, порядка 20 километров в час. Она была построена в 1929 году для перевозки леса и лесозаготовок. И поныне это остается ее главной функцией. Это ваш кабинет? Да. Неплохой. Пойдем туда. Туда? Там вырубка. Пошли. Мы на месте. Идет вырубка? Да, вовремя пришли. Оно плачет. Нет, не плачет. В любом случае нужно его срубить. Больная печень. Печень? С перепою? Уж не знаю, кто его угощал. Лучше отойдите, вы без каски. Ладно, ладно. Ну вот, срубил. Я всегда хотел задать важный вопрос лесорубам. Вам не жалко срубать дерево? Нет, мне не жалко. Их нужно обязательно вырубать. Болеют. Вот видите, у него больная печень. А что вам нравится в лесе? Что вы любите? Мне больше всего нравится заниматься физическим трудом на свежем воздухе. Это идеальное место, чтобы накачаться. К тому же я не знаю другой профессии. А как это началось? Это семейное. Мои родители, отец и дедушка были лесорубами. Когда мне было 5 лет, они взяли меня с собой на работу в лес. Мне понравилось. Так что это наследственное. Сейчас зацеплю ствол тросом, и лошадь потащит его вниз. Не опасно, когда лошадь потащит дерево. Лошадь перевозит срубленные деревья? Лошадь идет медленно, а мы направляем ствол, чтобы он оставался на правильной траектории и не ударил ее по задним лапам. Лучше отойдите в сторону. Мне кажется, что долина под защитой, потому что нет машин и грузовиков. Только маленький поезд. Что вы сказали бы, если бы узнали, что здесь проложат автомагистраль? Это невозможно. Всякий раз, когда проводят здесь исследования, убеждаются, что железная дорога рентабельнее шоссе. Но это точно стало бы ужасной новостью для всех. Дорога уничтожила бы всю среду. Это странно, вы занимаетесь тяжелым физическим трудом. Вы все. Но в то же время такое впечатление, словно вы в нежном коконе. Я не ошибаюсь? Это верно, что у нас трудная работа. Но в то же время мне хорошо здесь, на природе, среди друзей. Эта долина — вся моя жизнь. Большое спасибо. Вы просто супер. Браво. Тебе браво. И вам спасибо. Пожалуйста. Я рад, что встретил вас в лесу. Поедем на поезде? Ладно. Такое впечатление, что я открыл затерянный мир. В этой долине, отрезанной от всего мира, без машин и грузовиков, только со старой одноколейкой, скромно трудятся каждый день почти 300 человек. Смотрите, это вагон. Впереди нет тепловоза. Чтобы довести эти бревна до долины без двигателя, достаточно этого. Поднимаетесь и говорите: «Добрый день, привет». Отпускайте тормоз, и они поехали спокойно по спуску
Прямо домой. Викова де Сус, Сигишуара. Я качу сейчас в Сигишуару. Там сяду на следующий поезд. Здесь, в этом средневековом, романтичном городке родился ужасный Дракула. Но когда спрашиваешь у местных жителей, где жил Дракула, румыны не понимают, потому что Дракула – герой романа Стокера, и он никогда не существовал. Тем не менее, на его создание вдохновил реальный человек, живший в Сигишуаре в 15 веке, граф Влад Цепиш или Влад Колосожатель. Явно не нежное прозвище. Влада Цепиша звали также Дракула, потому что он был рыцарем Ордена Дракона. Некоторые утверждают, что у него была серая кожа, что он был чувствителен к свету, однако нет никаких доказательств того, что он пил кровь своих врагов. Одно точно наверняка – в фольклоре Центральной Европы полно вампиров, так что романный Дракула стал как бы их воплощением. Сигишуара, Бухарест. Я еду в столицу Румынии, Бухарест. Привет. Можно присесть? Что читаете? Какие новости? Вторжение комаров в Бухарест. Румынские комары особо опасны? Да, больно кусают, когда сосут кровь. Почему у вас, румын, вечная история с этим сосанием крови? Говорят, что граф Дракула сажал своих врагов на кол и затем пил их кровь. Но я в это не верю, это все сказки. Я делаю вывод. В Румынии, в Сигишуаре, кровь сосал граф Дракула, а в Бухаресте – комары? Верно. В Румынии все завязано на крови. Почему? Не знаю. Ну, спасибо. Позволите? Прошу. Извините, я не знаю французского. Говорю только по-русски. Нас заставляли учить в школе. Какие воспоминания, чувства остались о коммунистической эпохе? Прекрасные воспоминания. В то время у меня была работа. А затем все, над чем мы трудились, было разрушено. Мы сейчас на пенсии, но у молодежи нет работы. Мне кажется, что люди сзади реагируют иначе, они не согласны. На самом деле коммунизм затормозил развитие Румынии по сравнению с другими странами. Сегодня мы ужасно отстаем от них. Я вам так скажу. Чаушеску был жестоким. Это надо признать. Однако он был умным, с ним страна была единой. А сегодня ничего не делается для молодежи. У них нет работы, нет жилья. Им приходится уезжать за границу. Все уничтожено. Очень жаль. Потому что в стране было полно богатств, которые создали мы, старшее поколение. Понимаете, старые люди жили при коммунизме, а мы, молодые, рождены в эту эпоху. Сейчас для нас это прошлое. Мы лишь можем высказать свое мнение. Но большинство стариков говорит, что раньше было намного лучше. Большое спасибо. Пожалуйста. Меня взволновал этот разговор. Моему поколению, выросшему в Западной Европе, трудно забыть диктатора Чаушеску, которого называли гением Карпат, Дунаем мысли, и который переселил народы, стер с лица земли тысячи деревень, создал жестокую политическую полицию, секуритате.
и которого в итоге казнили вместе с женой Еленой перед камерами в 1989 году во время Румынской революции после скоротечного процесса. Бухарест. Я ожидал увидеть серый, тусклый город в стиле Восточного блока. Но заметил кое-что другое. У Бухареста есть свое очарование, трудно объяснимое словами. Он дышит полной грудью, словно стремясь наверстать упущенное. А старые кварталы, покрытые патиной времени, напоминают о Гаване. Здания в стиле модерн, сероватые решетки. Некоторые здания напоминают Париж. Особой гармонии среди всего этого незаметно, но повсюду энергия, молодость. И среди памятников Бухареста высятся произведения Чаушеску. Опять он, гигантские чудовища, резко изменивший образ города. И самое знаменитое из них – Дворец народов. Да, он гигантский. Колоссальный. Кто-то явно страдал мегаломанией. Просто когда видишь его, нужно помнить о том, что уничтожили 1/16 часть Бухареста, чтобы построить это здание. Чтобы узнать больше, я встречусь с румынским журналистом Ромулусом, который исследовал главное здание Чаушеску. Добрый день. Добрый день. И это безумие? Да, площадь здания 330 тысяч квадратных метров. Гигантское здание. Самое высокое в Бухаресте – 85 метров. Но самое интересное, что оно уходит на 92 метра под землю. Чаушеску построил там 2 противоатомных бункера. То есть мы видим лишь верхушку айсберга. Можно и так сказать. Знаете, оно выше египетских и мексиканских пирамид. Одно из самых больших зданий в мире. Зайдем туда? Да, пойдем. С ума можно сойти. Это чересчур. Сколько гигантских залов, мраморных и пустых в этом дворце. В целом 1000 залов. 1000? Да. А с какой целью? Поселить тут семью? Нет. Чаушеску намеревался объединить тут всех руководителей администраций, руководителей Коммунистической партии Румынии, Службы национальной безопасности, Секуритати. Все это с целью облегчения контроля над ними. Странно. Невероятно. Это больше, чем гигантомания. Можно сказать, что это бред одного человека, который не признает границ? Чаушеску делал то, что хотел, так, как хотел, и особенно на те деньги, которые хотел. Чаушеску воздвиг его в тот момент, когда простой народ жил в нужде, умирал с голоду. Полки магазинов были пусты, за любой едой выстраивались огромные очереди. Нет, правда, чтобы построить такое гигантское здание, нужно быть безумцем. Чаушеску мечтал обратиться к народу вот с этого балкона. Но, по иронии истории, революция помешала ему.
Я участвовал в революции, которая его свергла, но это было 22 года тому назад. С тех пор появилось новое поколение, и я считаю, что все это принадлежит прошлому. Революция 1989 года помешала Чаушеску завершить свои грандиозные проекты. Вроде этого колоссального здания, так и незавершенного, и которое должно было стать музеем Компартии Румынии. Но сюрпризы еще не исчерпаны. Главный скрывается в центре Бухареста, за простым забором. Я что-то не могу представить. Что это такое? Чаушеску собирался создать здесь озеро, гигантскую олимпийскую базу водных видов спорта. Но после революции эти 200 гектаров остались пустошью. Некогда здесь был целый квартал, 200 зданий, знаменитый монастырь 16 века, а еще тюрьма. Трудно представить себе подобное. Мы посреди города. Да, примерно так. 4-й округ. Центральный округ города. А есть идеи насчет будущего этого места? Да, есть проект сделать здесь заповедник, но проблема в том, что сейчас сотни владельцев требуют вернуть их участки. Ну да, эти земли по-прежнему принадлежат тем, кого отсюда выгнали, так? Проблема проста. Те, кого выселили отсюда, требуют либо компенсацию, либо возмещение участка. Но решение вопроса за политиками. Они уже 22 года боятся принять решение. Добрый день. Чем занимаетесь? Мы выслеживаем пегу и мак. Что ищете? Пегу и мак. А что это за пега и мак? Птичка такая, черно-белая, типа сороки. Вот она. Точно. Как вам это место? Поразительное. 4-й округ Бухареста, центр. Потрясающе. Потрясающе. Да-да. Почему? Потому что в самом центре города. А как бы вы хотели преобразить это место? Я бы предпочел, чтобы все осталось как сейчас. Да? Да. Чтобы сохранилась природа. Посреди города. Да. Я внезапно влюбился в этот город. Он всякий, но только не печальный. Серость и раны ассимилировались. Странным образом они стали частью города, повседневностью. Жизнь пришла и вернула свои права. Потрясающий урок для будущих времен. Есть в Румынии еще одно культовое место. После Бухареста мне не терпелось увидеть дельту Дуная. Она в паре часов езды на поезде. Бухарест, Бабадак. Добрый день. Куда вы едете, влюбленные? В Мангалию. Вы смотритесь влюбленными. Да, А давно вы вместе? уже 30 лет. А каков румынский секрет такой долгой любви? Секрет очень прост. Взаимоуважение. Если хочешь, расскажу одну шутку. Не надо. Да, расскажу. Должен сказать,
Вначале я ее не любил, но сегодня люблю как в первый день. Шучу, конечно. Я тебя сильно люблю. Но ты же знаешь, что я тебя люблю. Дельта Дуная. Я попал в иной мир. Самая большая речная зона в Европе. Здесь встречаются мигрирующие птицы. Тут самые большие плавни в мире. И рай для пеликанов. Особенное место, где звуки говорят почти столько же, как и образы. Можно? Садись там. Неустойчиво. Смотря для кого. Смотрите, едва пошевелюсь. Устроюсь тут. Ладно? Хватит смеяться. А что за рыбу ловите? Я ловлю щук. И сколько часов в день проводите в дельте? По-разному, примерно 2-3 часа. Что вы больше всего цените, когда остаетесь один в дельте? Что ценю больше? Тут красиво, а еще люблю ловить рыбу. Ну, когда она есть, конечно. А о чем думаете, когда приходите сюда? А о чем думать, по-вашему? О рыбе? Я же на рыбалке. Сейчас я поставил сеть. Если клюнет, покажу, как это делается. И сколько придется ждать, когда клюнет? По-разному. 2 часа, а может, 3. Обычно я ловлю на удочку. Сегодня не взял. А так бы ловил, пока не клюнуло. Подождем? Подождем. А как вы узнали, что клюнуло? Поплавки дернулись. Хороша? Еще как. Отличная рыбка. Да, прекрасная. А что это за рыба? Шало. Шало. Не знаю, что это означает по-румынски. Шало, но красивое шало. А почему рот открыт? Она гналась за маленькой рыбешкой. Открыла пасть, и как раз в тот момент, когда была готова поймать ее, сама попалась в сеть. Правда? Потрясающе. Плыла вот так и бац, умерла с открытым ртом. Думаю, что да. А почему она умерла? Я не успел спросить. Мое путешествие завершилось в Дельте. Я считаю, что в этой стране есть что-то уникальное. То, что берет за душу. Румыния – это во многом сохранившаяся природа, деревни нашего детства, приверженность вечным ценностям, традициям. Что-то в этой стране задевает струны нашей души. Но есть и еще кое-что. Я заметил у румын невероятный пыл, желание нагнать время. Они хотят мчаться вперед, быстро, невзирая на препятствия.
Румынию не перескажешь. Это неожиданные ощущения.